Привет, дорогие друзья, с вами Данил, и мы делаем видео леденцы. Это видео будет присвячено, чтобы делать леденец. Мы будем делать леденец домашний. Наберите опыты по химии на кухне. Не купите легко очень вот эта штучка такая. И как бы это все будет. Приступим, давайте. Так. Мы ставим кастрюлю. Мы ставим кастрюлю для начала. Наливаем ее водой, да? Наливаем водой ее. Чуть-чуть, ложечку. Ложечку надо. Так, ложечку. Теперь сахар сыпем. Сахар. Мы сейчас будем насыпать сахар. Чуть-чуть или нет? Столовую ложку. Можно 2. Чтоб питалась. Вот сюда. Угу. Раз. И 2. 2 ложки столовые. Вот сюда. И мешаем. И мешаем. Я буду вот это. Хорошо? Мешаем. Чтоб сахар растаял. Так, давай еще. Чтоб сахар растаял. Не Водички. надо, не надо. Ладно. Мешаем. Видите? Это все будет. Кстати, я не знаю, где его покупать. Мне просто его подарили. Кто тебе подарил опыты по химии? Мне подарил Дед Мороз. Он мне еще прислал записку, что прости, Данилу, там я не успел тебе сшить костюм и подарил мне это. Опыты по химии. Что делать дальше? Мешаем. Мешать? Мы мешаем, короче. Сколько там? Минут 5? Нет, 3. 3 минуты мы мешаем. Сахар растаял уже. 3 минуты мы мешаем, да? Но уже нету его. Он должен поджариться, сахар. Ну он должен поджариться, и в том-то дело, что выйдет леденец. Мне когда-то давали в школе леденцы домашние, они сделаны из сахара. Мне когда-то его давали в школе. Скажи, что он еще помогает от кашля. Еще леденцы эти помогают от кашля. О, да. Кстати, если вы болеете кашлем, тогда эти леденцы помогают от кашля. Потому что сахар, он Жареный сахар. жареный сахар, он помогает от кашля. Лечит, как говорится. У нас вот такое, видите? Он уже пахнет. Вкусно пахнет? Да. Вкусно. Все, выключаем. Все, мы сделали. Выключаем. Мы Ложим масло на тарелку сливочное. ложим Подожди, сливочное масло ложим на тарелочку. сливочное масло, ложим на тарелочку. Видите? Угу. И Теперь туда выливаем это все. вот сюда. Да, только оно горячее, кипяток, это казаночек. И, кстати, используйте тряпочку, рукавицы, что-нибудь, чтобы не обжечь. Всё. Угу. Дайте мне положить. Да положи там рядом где-нибудь. Ладно, сюда положу. Используйте какую-то тряпочку, что-то-нибудь. Отставь И воду. берите. Воду отставь, чашку с водой отставь. Так, вот это все отставим. Ближе поставь себе, да, тарелку. Сразу Для слоя возьми тряпку.
В 2 слоя тряпку возьми, значит ты Хорошо. обожжешься. 2 слоя. Надо рукавицы или тряпку. Так говорится по опытам вот этим. Если вы хотите повторить это все как... Тогда давайте. Давай. Горячая. Горячая, прикинь. Конечно, он уже кипяток. Оно через 2, реально. Давай, я тебе помогу. Давай я подержу камеру. Держи. Капец, ну горячая. Ну где-то до 90 килограмм. Тебе горячая? О, ну реально горячая очень. Я обжегся через 2 слоя. Дорогие друзья, прикиньте. 2 слоя и обжегся. Ну смотрите, оно как бы кипит. Оно должно так. Идется леденец. Видите это? Не дотрагивайся, оно кипяток. Я не дотрагиваюсь. Это начинает парить леденец. Блин, больно, реально. Скажи, оно через 2 слоя. А говорили, тряпочка помогает. Все, Одуванчики. теперь отправляем в холодильник, а потом будем кушать. Видите, оно растает. Оно вот это все растает, и получается леденец большой. Вы его ложите в холодильник, конечно, и он замораживается. Можете его на палочку посадить, а просто так. И давайте его положим в холодильник. И Пока. пока-пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И с вами был Ноня.